в первую очередь, очень часто храп бывает у людей, у которых много слизи в организме. Посмотрите на свой язык с утра, до того, как вы почистили зубы или что-то выпили. Если у вас обложенный язык, постоянно белый налет, то обычно много слизи именно верхних дыхательных путей. Или же, если вы утром отхаркиваете большое количество слизи, то это обычно также связано с тем, что вы точно будете храпеть. Поэтому избавьтесь от причины, которая увеличивает у вас слизь. Если вы едите на ночь очень плотно, то вероятность, что вы будете храпеть, тоже очень большая. Поэтому эти все привычки, они связаны с тем, что в организме большое количество слизи. Ее нужно выводить. И как раз